Кран нужно выбирать на стадии проекта, если у вас проект полный. Если у вас проект только минимальный, тогда вам нужно выбрать смесители непосредственно перед началом работ, до момента работ по водоснабжению и канализации. Данный кран просто сюда не подходит. Он годится скорее для душевых кабин в строительном исполнении, когда выводы воды на уровне метр 20 от уровня чистового пола. Тогда у нас лейка была бы гораздо выше, и она бы являлась действительно тропической. Не пользуясь руками, проводить массаж головы, может быть. Ну, в общем, как-то так.